Привет, это ваш любимый диктор. Меня Прикольно, попросили здесь сюда можно музыку поверх какую-нибудь другого ставить голоса что-то крутую. говорить. Ну что это такое? Ну ёп! Нет. Я закрою за собою. Ты Сейчас сказала, запейте вы хуй на бот, я ну не давайте стой. в топ придем, блядь, здесь два ебаных саппорта, на которые удачу. бить как нихуй делают. Докурю и Там пойду ебаная. дальше. Не дождетесь, не заплачу. Если что, любой получит сдачи. Я в этом фильме главный актер. Я сценарист, в нем я режиссер.